Вам угрожает призыв в армию? Повестку принесут со дня на день? А у вас есть лучшие планы на следующий год своей жизни? Не хотите нарушать закон, но хотите получить военный билет? Ведь без него вы не получите хорошую работу и загранпаспорт. Мы поможем вам. Военно-врачебная коллегия ВВК – это специализированная юридическая фирма, которая помогает отстоять свои права и получить отсрочку от армии или законный военный билет.